Ну вот. Всем здрасте. В этот раз перебрал за сегодня. Купил запчасти, коленвал, шатун, поршень, кольца поршневые. Правда, кольца и поршень не пригодились, потому что кольца и эти нормальные, 0,5 зазор где-то. А поршень оказался на миллиметр выше, ниже, чем родной. На моем поршне было 170 написано, а на покупном 170F. Видимо, отличие все-таки есть. Ну, короче, поставил старый. Заменил два подшипника, оба. Коленвал, шатун. Уже заводил, вроде работает. Сейчас заведу. Клапана надо только завтра еще подрегулировать, потому что разбирал полностью, башку притянул, клапана надо по новой регулировать. Ну, вроде жужжит. Посмотрим, насколько этого движка хватит. Ну, посмотрел, самый дешевый, так он все равно район 5-6 тысяч стоит, если батареи где-то заказывать. Вот. А если уж хороший брать, так это Лунчин, который идет на виброплиты, такой серьезный. Ну, он и стоит, соответственно, 12. Вот. Сейчас прокатимся первый раз тихонечко после переборки. Ну, поехали, господа. Без нагрузки едем. Вот холостой. Масло свеженькое залил, соответственно. Ну его нахрен. В старом эти опилки, шипники на солиточек посадил для начала. Там разойдет куда надо. Шатун, соответственно, на масло. Цилиндр тоже с кольцами, все на масло. Крест-накрест посадил кольца. Кольца, кстати, были неправильно поставлены. Замок в замок шли почти все. Сделал крест-накрест. Вау! Спортсмены у нас местные тут еще рулят. Ну вот как-то так. Клапана подрегулирую. Я думаю, будет все нормально. Ну, если не будет, так не будет. Кстати, крышку разбирал. Она была приклеена. Отдирал. Буквально. Ну, то есть, втулочки сработали работу свою. Очень отлично. Кое-как, как говорится, разобрал. Болты все были затянуты. Так что втулки очень даже неплохо сработали. Ну, на этом, наверное, все. Остальное время покажет. Завтра клапана отрегулирую. И, как говорится, дай бог, посмотрим, что дальше будет. Все, стоп.